В нашей уютной деревне и дурдоме наступило утро, и мы отвечаем на самые популярные вопросы. Каждый раз, практически, когда приезжает какой-нибудь Honda Shadow, какая-нибудь Yamaha Dragstar и что угодно похожее на круизер, на чем установлены задние барабанные тормоза, а это сейчас по большей части только на круизерах и осталось, задает вопрос, а что можно сделать с тормозами? На вопрос, в чем жалоба, слышишь ответ, что скрипят, свистят и по первости плохо тормозят. Ответ на вопрос, что с ними сделать, конечно же простой. Первый ответ на вопрос — это не покупать мотоцикл с барабанными тормозами в 21 веке. Но, к сожалению, даже современные модели 21 года, например, Honda Shadow RS 750, она оснащается барабанным тормозом. Ну, такова жизнь. Ладно, с этим можно смириться. Второй вариант — это обслуживать тормоза. Все такие, что? Обслуживать барабанные тормоза? Ты вообще о чем говоришь? А говорю я о том, что действительно барабанные тормоза надо обслуживать и регулярно, примерно раз в 2 сезона. Ну, то есть раз в 2 года надо их обслуживать. Что же там обслуживать? И что происходит с ними? И сейчас у нас есть прекрасный пример. Это Honda Shadow 2009 года, которую я обслуживаю регулярно. И последний раз мы ей обслуживали тормоза 2 года назад. И так уж удачно совпало, что нам нужно было снимать в колесо. И поэтому я вам могу нагляднейше показать, что же происходит с задними тормозами за 2 года эксплуатации. Человек ездит активно, то есть он сезон начинает, когда начинается плюс и сухой асфальт, и заканчивает, когда минус и идет снег. Соответственно, достаточно большие пробеги, не у всех они такие, то есть мотоцикл на каждый день, что называется. И давайте же наконец посмотрим, что же происходит у нас с тормозами. Давайте начнем с того, что вы перестанете видеть мое бородатое лицо, а я найду то, чем бы я хотел или чем придется показывать. Так вот, смотрите, вот это фрикционная пыль. Помимо фрикционной пыли, также сюда попадает и дорожная пыль. То есть вот бывает, что, ну вот как здесь, что вот этот вот буртик, он весь забит пылью. Откуда она попадает? Ну, во-первых, если вы там когда-то в детстве ездили на велосипеде, то, наверное, замечали, что когда пыль от колеса идет, если вы по какой-то грунтовой дороге едете, то она завихряется по большей части на задней части велосипеда, мотоцикла, да чего угодно. Соответственно, здесь та же самая история. Здесь зона завихрения. Барабан — это далеко не герметичная вообще вещь. И, соответственно, вот вся дорожная пыль, а в Москве, когда ты едешь по МКАДу, бывают чуть ли не пылевые бури, когда вдруг все высохло и подул ветер, и ты ничего не видишь, думаешь, и ты в пустыне, или ты вообще где, то в принципе не стоит удивляться количеству такому пыли. Я вот сейчас тут даже поскребу, так вот поверхностно, и вы посмотрите, вот такое вот количество пыли я уже наскреб. Но, помимо всего прочего, тут двоякая история. То есть с одной стороны, барабан у нас не герметичен, и в него попадает пыль. С другой стороны, он достаточно герметичен, чтобы туда попадала влага, и чтобы оттуда не выходила пыль. Соответственно, все вот это вот месиво, оно превращается во влажную кашу. Ну, даже не кашу, влажную пыль. И под действием центробежной силы все это прибивается. Вы едете. То есть вот, где-то напрямик там вышли, не пользуетесь тормозами до какое-то достаточное время. Потом вы нажимаете, и ничего не происходит. Ну, то есть происходит, но не так, как если вы им работаете активно. Кто-то говорит, что ой, да это не прогрелись, что-то там еще что-то. Я говорю проще. Все потому что за счет центробежной силы вот эта вот пыль распределилась на контактной части, соответственно, тормозном барабане. Ну, я думаю, вы понимаете. И второе, на колодках. А теперь, если вы мне не верите, по-прежнему, смотрим внимательно. Смотрите, что у нас на колодках, помимо
вот я постараюсь как-нибудь ракурс сделать, чтобы хоть как-то фокус был. Помимо фрикционного материала мы можем вот так вот раз и соскребать точно такую же фрикционную пыль, которая здесь везде, как видим. Соответственно, чтобы вам затормозить колодки с контактной частью, ну, соответственно, с барабанным чугунным кольцом, надо сначала с себя снять вот этот вот слой пыли, и только после этого они уже начнут контактировать друг с другом. А это в рамках торможения проходит огромное количество времени. И, соответственно, чем меньше вот этой вот пыли в принципе в барабане содержится, тем эффективнее будут у вас тормоза. И как раз скрип возникает от того, что колодка и контактная часть между собой перетирают вот эту вот фрикционную пыль. И она никуда не уходит. То есть барабан достаточно герметичен, чтобы пыль не выходила, как я сказал, и достаточно не герметичен, чтобы она туда не попадала дополнительно. Но и самой фрикционной пыли от колодок хватает, чтобы за 2 года исправные тормоза превратить уже в условно исправные. Я думаю, я объяснил достаточно понятным языком, что же у нас происходит. Что нужно делать? Что нужно делать с тормозами, чтобы такого не было? Их нужно полностью разбирать, мазать кулак обязательно. Какую смазку использовать? Раньше я использовал просто высокотемпературную смазку, ну подшипниковую условно. Сейчас я использую вот такую вот смазку. Это смазка для направляющих суппортов. Да, для суппортов, но сюда она как нельзя хорошо подходит. Потому что она очень густая, у нее большая температура, ну, кипения, наверное, сказать. Ну, короче, температура, когда она становится жидкой. Соответственно, у вас ничего не потечет, и контактную часть колодок рабочую не зальет вот этим вот маслянистым слоем. Тогда в сочетании с пылью это вообще алавердын просто будет, а не тормоза. Вот. Как чистить колодки? На самом деле, ну, есть несколько способов. Самый доступный способ — это снимаем колодки, берем стиральный порошок вперемешку с ферри и фигарим все это зубной щеткой. Это эффективно отмывает, то есть вымывает все изнутри и очень хорошо работает. Использовать здесь бензин идея плохая, потому что он, во-первых, проникает внутрь, и у вас вот эта вот вся пыль, не дай бог, вперемешку с маслом впитывается в фрикционный материал, плюс может отклеиться колодка. Ну, короче, не надо этим заниматься. Что я делаю? Ну, здесь, соответственно, металл, тут ничего страшного, воздухом выдали крупные остатки, после чего, собственно, берем и тут уже наяриваем там бензином, обезжиривателем, обязательно потом средством для очищения тормозов. Вообще никаких вопросов нету. Что касательно колодок, что я использую? Ультразвук. Самое лучшее и доступное, и максимально быстро и хорошо вычищающее средство. Я этим пользуюсь уже очень-очень-очень давно ультразвуком. Ну, года, ну, 3-й, наверное, год уже. И он зарекомендовал себя как вот такое средство в очистке вообще всего. А для карбюраторов этого, ну, просто находка. Соответственно, обслужив тормоза, примерно 2 года вы можете спокойно ездить. У вас не будет скрипов, у вас не будет большого количества фрикционной пыли. И шанс, что вы затормозите тогда, когда нужно, возрастает в разы. Окей, тавтология почти удалась. В принципе, я, наверное, все рассказал. Достаточно доступно и не утомил вас. Ну а на этом такая вот познавательная техническая часть подходит к концу. С вами была мастерская Панк Мото Гараж. Я Сергей Панкратов. И на этом всем пока.